Всем привет, с вами я, Крейзи Аниматор, и сегодня мы выйдем из дома и порисуем на улице. Итак, на свой мини-пленэр я взяла линер с кончиком кисти, карандаши и скетчбук. И поскольку на улице очень жарко, я взяла с собой бутылку воды. Что же, идем на поиски красивых мест. Вот и первое место. Итак, вот что у меня в итоге получилось. Идем искать следующую локацию. Вот это, как по мне, очень красивое место. Так вот, что я успела нарисовать. Дальше не могу здесь сидеть и рисовать, поскольку меня жрут комары. Дорисую в другом месте. Я дорисовала, вот это у меня получилось. Идем искать следующее место. Оно найдено. Конечно, оно не такое красивое, но в красивых местах все лавочки были заняты, а я очень устала. Готово, вот что у меня получилось, а это последний рисунок, и я возвращаюсь домой. Надеюсь, это видео вдохновило вас выйти из своего дома и порисовать на природе. На этом все, я хочу с вами попрощаться, до новых встреч! Императорский трон — это еще не успех. Чтобы править мог людьми, ты должен лучше всех знать английский и еще всякий устный счет. В общем, тут все про меня. Конечно! Теперь ты